Где бы ни прятал Храпунов свои активы, можно вернуть их в Казахстан. Так в Министерстве юстиции прокомментировали дело бывшего высокопоставленного чиновника. В кулуарах правительства глава ведомства Марат Бекетаев уточнил, что сейчас делом семьи Храпуновых занимаются в США и Швейцарии. Если в Штатах работа проводится в рамках гражданского судопроизводства, то в Европе на беглого олигарха завели уголовное дело. Несколько вилл и роскошные автомобили Храпунов приобрел на юридические лица через офшорные компании, сообщил министр. Где бы ни спрятал Храпунов свои активы, это решение можно принудительно принести в эту страну и принудительно исполнить. По данным следствия, речь идет об ущербе порядка 300 миллионов долларов. Но я бы хотел сказать то, что была в СМИ опубликована информация о решении суда в Калифорнии. Это не значит, что в других странах работа не ведется. В других странах работа ведется, в том числе и в Швейцарии. Напомним, Казахстан добился рассмотрения дела семьи Храпуновых в Калифорнии. Федеральный апелляционный суд США поддержал позицию нашей страны в громком деле. Виктора Храпунова обвиняют в мошенничестве и крупном хищении государственных средств.